Я сильно боялась, что меня отправят в еще более страшное место и заставят заниматься еще более страшными вещами, нежели как я осталась в отеле. То есть вы подписали договор? Да, я подписала договор, чем я занималась дальше. Мне нужно было разговаривать с мужчинами и делать вид, как будто бы я влюблена. По видеосвязи? По видео. По А видео. лицо вам меняли Да. с помощью дипфейков? Менялось ваше лицо с помощью дипфейков? Нет. С помощью искусственного интеллекта? То есть вы показывали свое лицо мужчинам, да? И заманивали их, чтобы потом развести на деньги, правильно? Я общалась с ними 1-2 минуты. Далее, когда они задавали какие-то уточняющие вопросы, я говорила, что я сейчас занята и что нам нужно продолжить общаться в переписке. И, значит, в этот момент, когда я отключалась, забирали телефон и уходили. Переписывались людям. То есть они дальше уже выманивали деньги. Суть-то какая была? Были ли деньги у людей? Ну, я думаю, что да. Я не видела переписки, но это подозреваю, что именно так и было. Как много этим надо было заниматься? Какой был рабочий день, график? Более 12 часов ежедневно. Каждый день длина больше 12 часов будет Да. быть так вот на связи. Вот похоже это на модельную работу. Знаете, девочка, я это слушаю, и у меня просто, вот, правда, и волосы, и все дыбом называется. Во-первых, почему вы такая доверчивая? Сколько теперь много таких наивных девочек доверчивых. Договор вы должны, милая моя, да, были подписать еще на месте здесь, не уезжая из вашего родного дома. Должны были прислать вам, посмотреть с вашим агентом. У любого нормального модельного агентства представлены обязательно вот каждой модели агенты, профессиональные люди. Это агентства должны быть с нормальной, с известной репутацией. Но, к сожалению, эти советы мы сможем дать только тем людям, которые, может быть, на пути туда, но уже не Алиса. Здесь как бы ситуация заключается в следующем. Человека, во-первых, обманывают и очень грамотно его ведут. По поводу того, о чем говорит Алена, абсолютно она правильно говорит, по поводу того, действительно надо подписывать деньги. Изначально обещали $7 000.